Вся татарская история в одном подкасте. Лекторий «Миллиард татар». Надо сказать, что все мы знаем историю по-разному. Мы знаем историю такую, которую преподают нам в школе, и такую, которая является профессиональным знанием. Это две разных истории. И если профессиональная история, она стремится к тому, чтобы познать истину без попыток подсуживания своим, попытается чисто рационально, без, как говорится, аргументов, эмоций, эмоциональных аргументов имеется в виду, найти истину, то вот национальная история — это как раз-таки часть идеологии, которая пытается как бы создать определенную историческую память, консолидировать население вокруг каких-то мифологических побед, поражений. Ну и это такой неизбежный момент. Конечно, это то, что на самом деле неизбежно, и оно есть везде, у всех народов. Не надо говорить, что какие-то народы мифотворцы, какие-то нет. У всех народов есть и профессиональная история, и национальная история. Профессиональная история — чистое как бы поле разума. Национальная история — это поле эмоций, там, где, в принципе, вам выстраивают картину. И здесь как раз-таки хотелось бы коротко сказать, что на самом деле очень важный момент, что профессиональная история и национальная история, они между собой мало чем отличались. То есть, чтобы разрыв был между ними минимальный. И тогда уже как бы и у профессиональных историков никаких претензий не бывает к идеологам и мифологам, как говорится. Это все, в принципе, основано как бы на таком, то, что есть. И здесь у нас как бы мы все вот в Татарстане, в Казахстане являемся как бы наследниками советской парадигмы изучения Золотой Орды. Все мы помним постановление 1944 года, когда, в принципе, было запрещено изучение эпоса Едыге. Причем самое интересное, что так вышло, что 4 народа, которые себя возводят к Золотой Орде, в той или иной степени в 30-х годах одновременно вели деятельность в одном направлении. Это говорит о многом. Там не было никакого заговора казахско-башкирского или казахско-татарского или каракалпакско-татарского. Каракалпакские, башкирские, казахские и татарские интеллектуальные элиты двигали Едыге как одного из главных национальных героев и себя. У татар выходил Накий Санбет с его книжкой про Едыге. У нас был Алькей Маргулан, который тоже книжку про Едыге написал. Но потом, чтобы не попасть под репрессию, он книжку уничтожил. И вы эту книжку больше нигде не найдете, потому что человек спасал себе жизнь, и как бы нет книжки, нет дела. А так бы он мог присесть, и мы бы меньше знали о нашей истории. То же самое касалось башкир, у них были тоже свои как бы репрессии. Ну, насчет каракалпакских исследований по Едыге мы не знаем, чем там было. Закончилось, потому что этот кейс мало изучен. То есть были попытки, но потом эти попытки быстро прекратились. Соответственно, советская власть, она стала выстраивать ту версию истории, которая на самом деле является очень далекой от реальности. И в этой версии истории главной книжкой стала эта книжка Грекова и Якубовского, которая говорила о том, что вот Золотая Орда — это хищное паразитарное государство, которое на самом деле ничего хорошего не несет, то есть оно только может всех грабить, но ничего интересного там нету. И, соответственно, всем остальным народам, которые там были, предлагалось найти свое место, которое не связано с Золотой Ордой. Соответственно, понятно, у татар возобладала концепция булгаризма, то есть мы тоже страдали от Золотой Орды, вот русские княжества страдали, мы страдали. Соответственно, выстраивалась какая-то общесоветская легитимность. Тем более стоит отметить, что потом выходила книжка такая «Татаро-монголы в Европе и Азии», где почти все народы СССР пострадали от татар-монгол. Ну, как бы, в том числе и татары, которых, как бы, фактически булгарами назвали. Вот. И казахи тоже. У нас то же самое выстроилась концепция. У нас выстроилась концепция тоже по черно-белому лекалу. Вот были благородные, хорошие кипчаки и вот плохие монголы. Монголы пришли, у нас там 99% уже интогенез сложился, но вот пришли монголы, все перемешали, и мы там уже 3 века восстанавливались после них. Там как бы, ну, это абсолютно, на самом деле, фейки и неправильное понимание истории, но вот оно было. Потому что, в принципе, национальным элитам нужно было выживать и показывать какую-то картину, которая не противоречила бы установкам, как говорится, идеологии коммунистической партии. Вот это как бы главный момент, который появился. И понятно, что когда была выбрана эта как бы колея, соответственно, начались развиваться уже как бы исследования по происхождению тех или иных народов на основе вот этих всех антизолотоордынских мотивов. То есть каждому народу была придумана своя концепция, то есть понятно, что татар, как бы сказали, они булгары, то есть к Золотой Орде это никакого отношения не имеют. Казахи, они кипчаки, тоже к Золотой Орде никакого отношения не имеют. Притом там нам придумали фантомное государство Акарда, то есть, которое на самом деле является всего лишь резиденцией ханов. И потом оно вот было хорошим, пушистым, а вот Золотая Орда была плохим. И, соответственно, вот плохие парни нас там вечно
тоже эксплуатировали, как русский княжество и булгар в свое время. Соответственно, понятно, что эта концепция, она долго не могла прожить, потому что она абсолютно была не исторична и не подходила под эти все дела. Каракалпакам придумали концепцию, что они происходят от неких черных клобуков, которые жили до монголов. Соответственно, тоже вместо кипчаков появились черные клобуки. У башкир у них появилась своя концепция, и у крымских татар тоже своя концепция. Ну и понятно, что всех как бы разделили по национальным квартирам. И самое интересное, конечно, если мы посмотрим школьные учебники по истории, например, в Казахстане, я не знаю, как в Татарстане, но обычно там разделение, там, где живут северные, ой, в смысле, вот западные и восточные кипчаки, оно строго походит по границам России и Казахстана, например. Ну, потому что тогда уже понимали, где граница находится. Ну, в кавычках, какой сарказм в определенной степени. То есть надо понимать, что этот в то время как бы был большой идеологический заказ, и, соответственно, Золотая Орда была изъята из, как говорится, оборота, как говорится. И здесь вот мы подходим к тому вопросу, конечно, это у вас уже больше знают. На самом деле в 90-х годах в Татарстане произошла большая революция, и, как бы, которая была среди историков. Это была война новой и старой школы историков, где, в принципе, была новая волна, которую это татаристы, так называемые, которые, в принципе, победили. И здесь я вот как раз хочу сказать, что вот когда все эта война закончилась, надо понимать, что начинается взаимодействие разных национальных версий школ. И тут самое важное не искать первородство. То есть у нас вот буквально вчера вышла статья, критикующая Казахстан в определенной степени, и там, в принципе, сказано, что единственный главный наследник Золотой Орды — это вот Ногайская Орда. Остальные это так, там, пытаются подмазаться, как говорится. На самом деле, конечно, это не так. Надо сразу говорить, что когда ученые пытаются сказать, что такой-то народ является главным или единственным наследником другого народа, там, Золотой Орды, это все политизация, это не наука. Поэтому надо понимать, что, да, Золотая Орда, она есть, но это общее прошлое, которое не надо делить. Если мы его начинаем делить, это мы начинаем резать по-живому, называется. Потому что эпос Едыге есть и у татар, и у казахов, и у башкир, и у нагайцев, в Сибири, в Добрудже, где только нету. Поэтому нельзя его назвать там эпосом, который принадлежит только какому-то одному народу, потому что он разошелся. То же самое касается там Кобланды, Аккубека там, и других эпосов, которые на самом деле встречаются много где. Поэтому это самый главный момент, который мы хотели бы отметить, что Золотая Орда — это наше общее прошлое, которое не стоит никогда делить. Это то же самое, что вот у семьи есть 5-10 детей, и вот папа, мама, чьи они? Они общие, их нельзя поделить, там, нога от папы, там, все. Это все как бы общее наследие, поэтому в целом, когда мы говорим про Золотую Орду, это очень важный момент, что мы должны избегать национальных этих школ и попыток там национализации, политизации, с тем, чтобы говорить о том, что, во-первых, это надо изучать более комплексно и понимать, что это общее прошлое, которое не стоит как бы делить и драматизировать. Если мы говорим про национальные истории, то вот мы уже затронули, национальная история у татар была своя, у казахов своя, у узбеков появилась своя национальная история, им придумали государство кочевых узбеков, которое тоже было никак не связано с Золотой Ордой. И самое интересное, до сих пор некоторых исследователей наши ставят границу в Золотой Орде между татарами и узбеками как раз по границе Казахстана с Россией. То есть все, что западнее, там, восточнее Волги, это вот узбеки, все, что западнее Волги, это татары. Ну и, конечно, это не совсем так. Потому что на самом деле, когда мы говорим про узбеков и татар, в том понимании, в котором это было в Средневековье, это был два названия одного этноса. И вот когда говорят про узбеков, там, например, Мирза Хайдар Дулати пишет о том, что вот были такие узбекские царевичи Кафы и Крыма. То есть это понятно, Кафа и Крым — это вот Крым, по сути. И, соответственно, его нельзя считать там чисто вот такое, принадлежащее там какой-то народу, и что вот узбеки жили именно только восточнее, получается, Волги. И вот им придумали концепцию кочевых узбеков, которая на самом деле тоже, она, во-первых, была не совсем правильная, во-вторых, она тоже была такой дискриминационной, например, по отношению к казахам. Казахов признавали младшими братьями узбеков. Вот старшие братья узбеков ушли, как же в Узбекистан, а младшие казахи остались. И вот как бы тоже вторичная такая концепция, но из-за того, что в Казахстане не было нормальной, сильной интеллектуальной элиты, которая могла бы, условно говоря, сказать, что вот эта концепция вообще на самом деле выеденного яйца не стоит, из-за этого даже эта концепция нам попала в школьные учебники. Мы от нее только сейчас избавляемся, потому что она на самом деле неправильна в этом плане. Ну и понятно, сейчас у них тоже происходят процессы. У них там из-за того, что ислам Каримов был Самарканда, вышло так, что Тамерлан стал как бы главным национальным героем, но проблема в том, что есть тут жесткое противоречие, которое на самом деле им стоит их интеллектуалам в будущем решить, потому что, по сути, если мы все берем исторические источники, то Тамерлан всегда побеждал узбеков. То есть узбеков именно тех, то кочевое население Усть-Джуч, которое там жило. И, соответственно, как бы для простого населения будет очень трудно понять,
как отец узбекской государственности как бы воевал с как бы населением этой государственности в будущем. Поэтому в целом это такие очень сложные вопросы, и надо понимать, что все эти термины, они меняли свое содержание, и их нельзя воспринимать вот по-простому, примитивно, как делают многие люди, когда пытаются на основе одного названия там удревить историю и сказать, что там то-то от того-то происходит. Дальше, ну, сейчас тоже происходит м, а, моменты вот как раз-таки касательно, ну вот буквально 2 недели назад вышла статья, вот как раз-таки, в которой говорится о том, что только нагайцы являются наследниками Золотой Орды. Тоже не так. Нагайцы тоже как бы часть вот этой истории. И тут еще самый главный, очень важный момент. Для того, чтобы понимать, как вообще воспринимала наши предки эту историю, надо всегда обращаться к первоисточникам. И, наверное, самый главный первоисточник, это, который по этому периоду находится, это Кадыргали Жалаири, который издал Джамиат Таварих, написал ее. И именно через вот этот источник мы можем увидеть, как они видели вот это все этнолингвистическое поле. И для них это, безусловно, было одно пространство, и они не отделили, то есть у них нету там, у него нету термина казахское ханство, казанское ханство, нет крымского ханства. Для него это все юрты, там, ну, у него все делится на династии. То есть есть вот Едыге, есть Хаджи Мухаммед, есть Хаджи Гирей, есть Урусхан. И вот эти как бы юрты — это изначально вот такие вещи. И при этом надо понимать, что для 15-16 веков разница между татарином, узбеком, как бы нагайцем, казахом, ее, в принципе, не было. Вот классический случай, когда у нас был нагайский бек Алаш, который вместе с другим нагайским беком Агишем, его братом, они были нагайскими мурзами. Перешли под крыло казахского Касымхана, стали казахскими князьями. Но литовская метрика их фиксирует как казахских князей. Обратно перешли, стали обратно героями нагайских эпосов. То есть и человек как бы поменял национальность. Но это не говорит о том, что это тогда национальность была что-то такое. Просто тогда принадлежность к политической партии, политическая лояльность относила человека к какой-то общности. И то есть если он назывался там, условно говоря, казах, это значит, что он признавал власть правителей этого ханства. Но это не значит, что он там родился таким. И вот, а то у нас, получается, даже в Казахстане вот есть такие моменты, что в 1465 году появляется казахское ханство, и вот все люди там, с 1 января 1965 года решили, что вот мы теперь казахи. Ну, это на самом деле неправильно. То есть, и классическое понимание, вот, то есть, например, у казахов там то же самое было, что у нас есть Мирза Хайдар Дулати, который пишет о том, что казахов было 1 миллион, и буквально за 15 лет нас стало 0. То есть это не говорит о том, что там соседние народы, типа нагайцы или татары, устроили геноцид казахам. Это говорит о том, что просто казахское ханство, население которого было, оно раскололось и приняло подданство нагайцев, там, сибирских татар, шибанидов с Центральной Азии, либо там могулов. И это население перетекло в те улусы, и фактически как бы они исчезли не из-за геноцида, а потому что просто поменяли маркировку в определенной степени. А потом уже как бы шел обратный рост, когда там появился Хакназар, который восстанавливал казахское ханство. Поэтому нужно четко понимать, что для 16 века термины, вот, которые мы используем, татар, нагаец, там, казах, это все условные термины, которые являются политонимами. То есть изначально это просто политоним. И только после 17 века, когда приходят сюда уже там ойраты, тогда уже мы видим четкое разграничение между там уже, которое появляется между там казахами, нагайцами. То есть утвержденные такие политические партии, они становятся более такими твердыми, и, соответственно, начинает появляться разница. И для казахов, например, и для каракалпаков очень важен момент, который на самом деле отличается в эпосах. И здесь, конечно, можно вспомнить Вадима Литовича Трепалова, знаменитого исследователя Золотой Орды. Он, в принципе, когда говорил про 16 век, он говорил, что вот да, история Золотой Орды — это 13-15 века, но 16 век — это инерция единства улуса Джучи, когда улус Джучи, он был еще един. И переходы часто случались между разными улусами. То есть, соответственно, это как бы очень важный момент. И для казахов-каракалпаков в народной памяти, об этом писал еще Шукан Валиханов и другие наши исследователи, и каракалпакские исследователи, 1597 год и смерть Ураз Мухаммеда Бия Большой Орды становится главной точкой, когда уже начинают практически расходиться разные вот эти как бы государства будущие. То есть, ну, то есть вот фактически мы получаем точку отсчета. То есть в 1598 году умирает Кучум-хан, умирает Ураз Мухаммед, би Большой Орды, появляется Каракалпаки, как часть Большой Ногайской Орды, которая ушла к Ташкенту, и, в принципе, начинается вот обособление. И если, например, раньше все жирау, которые там были, они были такими общими, то
уже тут появляются жрау, которые начинают расходиться. Например, Кастуган-жрау — это чисто, конечно, ногайский жрау, который переселился из Большой Орды в Малую Орду. У нас появляются свои жрау, уже Жембет-жрау, там другие исследователи. Поэтому в целом, когда мы говорим про национальную историю, надо понимать, что все это условности, и мы имеем общие корни, но просто они начали расходиться, и расхождения шли постепенно. То есть все мы имеем более-менее именно такую историю в этом плане. А второй концепт, который мы хотели обсудить, это, наверное, надеюсь, не получу никакого хейта, про средневековых татар до 13 века. Здесь как раз-таки немножко стоит отметить такой момент, что когда мы говорим про историю этноса и историю названия этноса, это немножко все-таки разные вещи, которые надо в определенной степени фиксировать. Можно простой пример привести, который мы имеем из западной практики. Вот были римляне, которые жили, потом появляются ромеи, жители Византии, потом от ромеев появляются греки и урумы, которые живут в Крыму, потом появляется Рум, Малая Азия, и там румский Сварат, сельджуки, потом появляются кусылбаши, то есть в Иране племя Руму. То есть вот племя Руму какое отношение имеет к римлянам? Мы на самом деле не знаем. Может, имеет какое-то отношение. Поэтому надо понимать, что есть очень много разных кочующих этнонимов, которые на самом деле нужно всегда изучать. И когда вот как раз-таки мы изучаем историю татар, на самом деле, и мне кажется, я тут, конечно, не лезу с критикой к своим коллегам, но мне кажется, все-таки надо воспринимать татар больше как наследников Золотой Орды в целом, а не как наследников только средневекового племени татар, которое было в Восточной Монголии. Потому что в целом татар — это термин, который имел разную природу. Когда-то он был конфессионивым, так называли мусульман, которые там были в Российской империи. Поэтому в целом, мне кажется, нужно четко воспринимать, что татар — это все-таки общее кочевое население Золотой Орды. И татар, вот нужно их воспринимать именно вот в этом плане, а не как вот именно привязывать к конкретным племенам, которые вышли из Восточной Монголии. Потому что с Восточной Монголией, те, которые татары были, с ними все очень сложно. И есть у нас определенные генетические исследования по поводу татар, но это как бы немножко все мало. И плюс еще надо сказать, что те татары, которые там были, это все-таки они прошли через бутылочное горлышко. То есть, соответственно, все-таки этот термин, он больше такой оказался переходной, и поэтому татары лучше воспринимать как кочевое население Золотой Орды, которое потом стало уже оседать на местах. Ну и татары и узбеки — это, в принципе, один и тот же народ, единый народ Золотой Орды, который все-таки имел просто разные названия. А то, получается, как будто у нас находится два разных народа. Это то же самое, что говорить, что в Германии живут германцы, а также немцы. А на самом деле еще эти люди сами себя дойче называют. И некоторые источники могли бы подумать, что там три разных народа живут. Хотя это просто один народ с разными названиями. Поэтому в целом здесь вот такой момент хотелось бы отметить. Ну и при этом надо сказать, что у казаков есть большой род, который на самом деле огромный. Это алчины. Алчины — это алчи-татары, по сути. Это те люди, которые происходят от средневековых татар. К нему относятся два у нас больших рода. Это Байлы и Алимулы. То есть, и как бы мы по источникам знаем, к ним относилась, например, Боровчин, жена Бату. Было в Астрахани алчиново место отдельное, то есть это как бы владение, которым владели алчины. И, соответственно, один из предков этого рода — это Алау-Батыр, известный, он у нас известен по эпосу «40 батыров Крыма». И в целом, получается, он фиксируется тоже как алшин. И вот это большое племя алчи-татары и алшины, это фактически занимает до 30% современных казахов. Около 30, может, даже больше чуть-чуть. То есть, соответственно, это очень большое племя, которое играло у нас большую роль. К этому племени относился знаменитый Ялантуш-Бахадур, он же Жалтуш-Бахадур, фильм про которого недавно сняли узбеки, поэтому это общее племя, которое было везде. И даже вот тут мы, когда сделали генетические исследования, среди татар тоже есть люди, которые происходят как бы от них, то есть у них есть ДНК сдавали. И самое интересное, что оказалось самым близким к алчинам — это чадские татары, то есть которые живут в Сибири. То есть они тоже оказались к ним близки. Поэтому по татарам мы еще изучаем. Ну, плюс еще стоит отметить, что под палео-ДНК, если брать концепцию о том, откуда происходят татары, есть две версии. То есть одна версия о том, что татары происходят от жужжаний, от некого Датань Кагана, который был у жужжаний там каким-то Каганом. Соответственно, это его имя такое было. И поэтому тут нужно четко, мне кажется, различать, что все-таки является ли это племя, оно еще не совсем хорошо изучено для того, чтобы его выделять в определенной степени по генетическим маркерам. И у нас большая дискуссия есть, но это и в науке дискуссия, и в Казахстане, которая звучит под названием «Была ли Золотая Орда кипчакским ханством?».
в свое время, вот в советское время нам выстроили такую концепцию, что вот были малочисленные монголы, которые пришли на эту территорию, и кипчаки быстро поглотили, и вот все мы являемся потомками кипчаков по большей части. И в свое время один из выдающихся исследователей Золотой Орды, Владимир Петрович Костюков, он написал большую работу, которая так и называлась, как я сейчас произнес, это была ли Золотая Орда Кипчакским ханством. И здесь сразу стоит отметить, что когда мы говорим про Золотую Орду, это как бы вот это упрощение, то, что вот были какие-то монголы и были кипчаки, вот эти два компонента сыграли роль, это на самом деле очень большое упрощение. Потому что, исходя из тех источников, которые мы знаем, как минимум на территории, условно говоря, Казахстана, Золотой Орды, ну, вот будущей, всего улуса Кипчака, жили канглы, жили агузы, жили кипчаки. А пришли сюда мевкиты, ангуты, кирииты, найманы, те же самые монголы, кунгераты. То есть уже сама мешанина оттуда пришла, то есть микс такой племен пришел оттуда. И здесь еще жил микс племен. Поэтому сводить их к соотношению двух терминов на самом деле не совсем правильно. То есть, да, действительно, доминировали на этой территории больше представители тюркских языков во главе с кипчаками, но и там, оттуда, откуда пришли кто с Монголии, они тоже во многом говорили на тюркских языках. То есть, предположительно, к ним относились, там, условно говоря, жалаиры, которые, наверное, могли быть двуязычными, потому что, в принципе, версия Зуева о том, что жалаиры являются яглакарами уйгурского каганата, то есть правящей династии уйгурского каганата, это та версия, которая вот на самом деле очень верна, скорее всего. То есть больше других версий нету происхождения этого племени. Также к ним, скорее всего, относятся найманы, потому что мы знаем, что из восточных источников найманы, те люди, которые относились к найманам, их упоминают с лакабом Ас-Сакаси. То есть это получается как и Сегыс, это 8. И, соответственно, найман 8, и, соответственно, скорее всего, вот этот термин 8 обозначал сегизагузов, 8 племен, которые были там в то время. И в целом, получается, когда мы говорим вот про была ли Золотая Орда Кипчакским ханством, здесь стоит отметить, что все-таки это очень большое упрощение. В Золотой Орде было очень много разных племен. На самом деле мы знаем как минимум вот 92 племени, которые там проживало в Золотой Орде, и у каждого племени было свое происхождение. Примерно 30 из этих племен, которые мы знаем, мы примерно догадываемся, кто они. Половина из них это являются монголы по происхождению, там Нерун-монголы, там и часть Дарликин-монголы. Еще 15 из них это местные тюрки. А еще 60 племен, которые есть, они происходят от имен людей. У кочевых народов очень часто бывает так, что имя человека становится названием племени, условно говоря. Даже вот те все названия, которые мы берем, там, например, версии вот татары происходят от Датань, татар-хана Жужанского, нагайцы от Нагаи и Беглербека, казаки происходят от казакующих царевичей, то есть это Жеребек-Кирей. То есть вот эти все термины, они во многом идут как бы они во многом идут от имен людей. Потому что то же самое в Чагатаинском улусе мы видим, есть Савори племя, есть племя Ильчигидай, то есть это имена конкретных чингизидов, которые возглавляли эти улусы, и оно как бы стало доминирующим названием в этом племени. Вот, соответственно, отвечая на этот вопрос, вот так можно ответить. Если говорить еще про генетику, так, очень важна вот как раз генетическая история аристократии золотоордынской. Наверное, в Татарстане самый большой, такой большой золотоордынский класс, который у нас есть, и самое большое племя, которое на самом деле забыло, что оно является одним племенем, это так называемые биханиды. Их еще в свое время Сафаргалеев открыл. Это целый куст татарской аристократии, куда относятся Акчурины, Дашкины, Кудашевы, Ингалычевы, большое количество людей, которые на самом деле являются аристократами татарскими. И по нашим исследованиям генетическим, которые мы делали вместе с татарскими коллегами, с Максумом Акчуриным и с другими, мы видим, что на самом деле это один большой род, и к которому относится, наверное, до 12-15% всех татар. И самое интересное, что, к сожалению, мы название этого рода не знаем. Но при этом мы понимаем, как этот род образовался и как он стал таким широко известным. То есть это конкретный род, который жил на территории в определенной степени, вот, на татарской территории, и туда пришло русское государство. А здесь стоит отметить, что мы уже раньше говорили о том, что племена Золотой Орды, они как бы жили коллективно. То есть род имел коллективную собственность на землю. И только когда встраивались мы, вот, как казахи, когда встраивались, или там татары встраивались, в состав Российской империи, собственность становилась индивидуальной. И, соответственно, вот этот род Большой Биханиды, который был большим племенем, оно
было одним родом, который жил на одной территории, пришло русское государство, пришлось всему роду выбирать, на кого будет земля записана. Соответственно, ее записали на владельцев рода, на аристократов. И третье поколение аристократов начало выгонять этих татар. Говорить, ну, как бы, чтобы первое, второе поколение было лояльно своим родственникам, третье поколение сказало, что это наша земля по всем бумагам, так что это идите. Поэтому вот это большой куст беханидов и их родственников, он широко распространился от Татарстана до Башкирии и до Сибири. То есть все люди, которые относятся к группе J2B, во многом это родственники вот, и часть вот этой миграции, то есть младших сыновей этого рода, которая пошло дальше. А, Также вот стоит отметить успехи наших коллег. Безусловно, как бы я говорил с нашими коллегами, которые занимаются генетической генеалогией, на самом деле, в отличие от казаков, татары тоже очень много кого исследовали, и на самом деле очень много новых открытий, часть про которых я не смогу сказать, потому что они еще не опубликованы. Но есть та часть, которая очень интересна. Вот у нас коллега Максим Акчурин как раз опубликовал большую статью по кипчакским князям, которые Тонкачевы, и носят фамилию Тонкачевы. Да, и вот они были протестированы, и выяснилось, что они родственники очень разным кипчакам. То есть в этот куст, куда они входят, входят и казахские 4 подрода кипчаков, и узбекские кипчаки, кулан кипчаки, и житыкашар кипчаки, и нагайские кипчаки, и каракалпакские кипчаки. И вместе они восходят к кимакам, которые жили в 7 веке на территории Иртыша. И самое интересное, что этот Тонкачев, по сути, судя по всему, является потомком кипчакского князя Аккубека, про которого эпос сохранился среди сибирских татар. И у нас он тоже есть в Чечере, и вот он как бы генетически, они все между собой родственники. Это большой куст группы РНБ, который восходит, ну, и является таким токсобак-кипчакским подгруппой. Также очень интересна группа, та, которая связана была с аргынами. У нас, у казахов тоже аргынов процентов там 20, 15-20 населения среди казахов. А как бы, согласно исследованиям татарских коллег, они считали, что вот аргынов много находится в Крыму и в Казани, но, судя по нашим исследованиям, мы понимаем, что к аргынам относится известная татарская фамилия Чанышевы. Потому что, в принципе, как бы по всем исследованиям генеалогии мы видим, что Чанышбек — это тот человек, который жил в эпоху Ураз-Мухаммеда, то есть правителя Касимовского ханства, и он был одним из тех 4 человек, который поднимал его на престол. Соответственно, вот Чанышбек аргын, он такой человек. Плюс еще там по летописям мы знаем, что он выходец из крымских аргынов. И сейчас мы делаем большой, глубокий анализ этих аргынов и выясняем, что там связь очень сильная между крымскими аргынами, которые носят фамилию Аргынский. Там в 19 веке очень много людей как бы пытались как бы сохранить свои генеалогии для того, чтобы доказать, что это их земля потомственная. И вот аргынские Чанышевы показывают между собой очень близкое родство, и, соответственно, действительно, как бы это те аргыны, которые живут среди татар. И очень известный клан. Но там еще, к сожалению, из-за того, что пока не все опубликовано, мы пока не можем там понять некоторые вещи, поэтому в целом так можем проговорить. Еще интересный момент касается целой группы тех людей, которые относятся к казахам, каракалпакам и татарам. Это так называемая группа, куда можно отнести племя Ширин. Очень много разных ширинских, крымских и казанских, там люди с фамилией Крымский, Ширинский, они относятся к этому субкладу. А рядом с ними находятся 2 казахских рода, это Тама и Кириит, а также еще башкирский, каракалпакский род Баймаклы. То есть это отдельный большой куст, в котором находятся и татары, и каракалпаки, и казахи. И мы по нашим как бы шежере предком рода Тама является известный Чурана Рыков. Соответственно, безусловно, часть из этих людей, она может быть иметь как бы родственников и среди казахов, и среди татар. Второй момент, князья Ширинские, то есть у них тоже очень много потомства среди татар. То есть это иногда просто сами аристократы, иногда просто младшие ветки, которые, к сожалению, генеалогия которых не сохранилась, но мы по генетике видим, что они относятся к тому же кластеру, что и ширинские. Сейчас мы вот заказали много разных анализов вот как раз этим веткам татарских князей, и, наверное, после того, как все это выйдет, мы уже примерно будем... Вот, еще, получается, после выхода этих данных мы будем видеть более красивую историю по поводу того, насколько ширинские распространены среди татар. Мы знаем, что ширинские среди татар, они происходят от Бахмета Усейновича, это племянник Тегини, бека, известного бека Золотой Орды, и вот они как бы как раз-таки тоже вместе с Улу Мухаммедом и вот как раз-таки с предками Тонкачевых, кипчаком, они вместе ушли в Казань. Поэтому в целом как бы по
генетики ширинских, я думаю, что будет большая публикация, которая покажет происхождение той или иной ветви. А здесь что стоит отметить, когда мы говорим про генетику татар, часто бывает так, что у некоторых людей там возникает фобия, что вот у меня вышла такая ДНК, которая не татарская там, или не золотоордынская. А мне кажется, это немножко фобии, немножко выдуманные и надуманные, потому что на самом деле здесь стоит отметить, что единого ДНК ни у кого нету. Единого золотоордынского, единого ногайского, единого казахского, единого татарского. Это все, на самом деле, в определенной степени выдумки и фобии. То есть здесь генетика выступает всего лишь инструментом восстановления генеалогии. То есть через вот эту генетику мы можем найти связи между разными народами и разными как бы популяциями. Поэтому в целом, когда человек получает как бы свой ДНК, это не значит, что он там относится к кому-то. И здесь еще стоит отметить, что бывает так, что человек, получив свою гаплогруппу, например, он как бы начинает думать, что вот я, оказывается, викинг. Это, конечно, абсолютно сразу бред можно сразу записать, потому что мужская гаплогруппа не определяет национальность и самосознание. Самосознание — это то, что формируется социально. То есть человек может быть по происхождению хоть кем, но вырасти в какой-то среде и быть этой национальности. Поэтому именно прямую мужскую гаплогруппу ее не стоит как бы переоценивать. Она всего лишь 0,3 от всего генома. И поэтому она не должна быть основой для того, чтобы считать, что вот, оказывается, вот мы не татары, там, а викинги или еще кто-нибудь, или там не казахи, а там монголы или кто-нибудь еще. Поэтому в целом здесь надо показывать, что эти генетические исследования, к ним нужно относиться с определенной степени скепсиса. И из них не надо делать, что это волшебная палочка, которая даст нам четкий ответ, откуда мы происходим. И здесь очень важны как раз такие исследования, которые проводятся на аутосомном уровне. Это известное исследование Баязита Юзбаева. Он показывает о том, что на самом деле как бы все тюркские популяции имеют между собой что-то общее в аутосомном плане. И он показывает, что есть вот определенная степень родства, просто оно как бы немножко может быть по-разному, по компонентам, ну, в зависимости от разных частей этногенеза. Поэтому в целом, когда мы говорим про татар, то в этом плане аутосомном и татары, и казахи имеют что-то общее в этом плане. И еще стоит отметить большое исследование 2017 года целой группы исследователей, которая вышла, кажется, в Nature, насколько я помню. Там была исследована палеогенетика древнего населения там, Евразии, и выяснилось, что, например, аутосомными потомками так называемых восточных скифов и саков, ну, это условное название, потому что мы привыкли их так называть, на самом деле они явно были другими племенами, но просто в историографии сложилось, что это восточные саки-скифы, которые проживали там на территории Алтая, Северного, Восточного Казахстана. И вот аутосомные потомки вот этого населения — это казахи, кыргызы, сибирские тары, другие тюркские народы Сибири, а также, как что было удивительно, казанские татары. Поэтому в целом в аутосомном плане тут есть большие пересечения, и которые надо изучать и исследовать. И также стоит отметить, что когда мы говорим про вот это разнообразие гаплогрупп и вот этих субкланов, которые есть среди татар, на самом деле оно легко объясняется, оно есть и среди нагайцев, среди казахов и других народов, оно легко объясняется тем, что Золотая Орда, оно было как раз-таки народом, который, в принципе, имело разные корни. Поэтому человек, попадавший туда, если он был таким деятельным человеком, он мог основать племя, и, соответственно, его племя могло генетически очень широко разойтись. Поэтому в целом мы имеем вот такую картину, которую имеем. И при этом надо понимать, что, к сожалению, так вышло, что казахи и татары тут являются главными лидерами по тестированию генетическому. Но много народов не тестировано. И если мы не имеем как бы народа, который мы можем себя сравнивать, то, соответственно, у нас как бы результаты неполные. После того, как будет изучен, например, этногенез там тех же самых там узбеков, там туркмен, нагайцев, башкир, мы увидим гораздо больше пересечений и гораздо более сложные связи между всеми этими популяциями. Поэтому в целом здесь как бы еще очень-очень много работы по генетике, в том числе и по изучению генетики золотоордынской аристократии.